Привет всем! Сегодня я после некоторого перерыва решил вернуться к исполнению рок-музыки на инструменте и отдать память, почтить память недавно ушедшему от всех нас клавишнику и композитору группы Eurohip Кена Хэнсли. Вот. Ну и также вспомнить чуть ранее ушедшего Ликер Слейка, барабанщика группы Eurohip, Дэвида Байрона, ушедшего очень давно, но это не важно. Тревор Боллер и Джон Ваттон, басист состава 75-76 года. Ну и в качестве как бы памяти я решил сыграть три композиции этой замечательной группы. Практически во всех песнях группы Eurohip Кен Хэнсли автор музыки, поэтому любую бери песню, она вся посвящена, все песни посвящены ему. Первая песня с этого альбома «Magician с звездой» называется «Sunrise», ну ее знают все, она в рекламе не нуждается. Вторая песня менее известная, но я думаю, любители Eurohip так или иначе знают. Альбом культовый, известный, альбом «Look at Yourself». Песня называется «What Shall Be Done». Это предпоследняя песня на этом альбоме, медленная. Ну и третья песня, знаменитая из альбома «Солсбери». Она называется «The Park». Парк. Ну, я выучил это дело совсем недавно. Надеюсь, что я не сильно испорчу музыку группы Eurohip своим исполнением. И надеюсь, это доставит вам хоть какое-то удовольствие. Итак, всем хорошего дня, крепкого здоровья, и для вас звучит Eurohip. Thank you.